Привет, друзья! Мы на канале Николь Скай. И сегодня мы открываем Slime Factory. Вот такая большая коробка. И я буду делать резаны вот такие. Давайте откроем и посмотрим. И будем собирать тогда нашу фабрику. Ага, вот она. Фабрика. Так, вот оно все. Все здесь у нас. Давай откроем эту коробочку. О, эти игрушки, пески, эти. Угу. Сейчас мы все достанем. Соберем сначала. Вот. Давай соберем. Вот. Вот Это инструкция. должен туда. Да. Вот это наша ставка, на которой будет все Я не стоять. помню, что тут должно было быть. Ну, мы сейчас посмотрим. Хорошо. Давай откроем вот этот пакетик с зелеными, с синими, голубыми. Это Дейв. Тут всего. Это да, это вот пробирочки для блесток. Вот этот стаканчик наш. Сначала надо вот эту штучку сюда. Стаканчик. Вот здесь будет стоять стаканчик. И вот так. Крутится, да. Сейчас здесь инструкция. И здесь еще стикерсы. Давай достанем стикерсы и наклеим. Вот такие стикерсы. Эти Это можно наклеить сюда. Ну да, я Вот сюда. одну можно наклеить сюда. Давай наклеим. Чтобы было сразу что-то. Слайм. Вот наклеим сюда. Так. Да. Раз. Два. И 3. Три. Вот такие стаканчики. Фиолетовый, розовый и зеленый. С крышечками. Их можно поставить. А вот Да, здесь, чтобы хранить лизуны. А вот это у нас такая маленькая воронка. Наверное, для пробирки, чтобы насыпать туда конфетти. Да. Один стаканчик готов, фиолетовый. Зеленый стаканчик готов. Вот. И розовый стаканчик. И вот крышечка. Давай теперь откроем вот этот пакетик интересный. Вот. В пакете здесь разные блестки здесь. Вот это конфетти. Вот это порошочки, из которых делать слайм разного цвета. А вот маленькие фигурки. А там была собачка. Вот, смотри. Собачка. Русалка, звездочка. А собачки нету. Конфетти мы насыпем вот сюда. Да, тут рассыпается все. Ну, Вот красиво. такие конфетти. Такие конфетти у нас. А Потом вот конфетти, есть это звездочки. И вот сердечки еще. Насыпем туда еще сердечки. Ой, какие красивые. Какие красивые. Теперь мы насыпем блестки в мензурочку. О, как они сыпятся. Вот они блестящие. Вот Как какие из они. магазина. Блестящие. Как из магазина. Да? Закрываем. И стал. Мензуру. О, смотри, как рассыпалось. Ой, как изнутри. О. О, давай. О. Ой, какие они блестки. Блестят. Ой, высыпалось. Мы собрали нашу фабрику. Так красиво. Ну, теперь попробуем сделать какой-нибудь слайм. Давай сделаем желтый. Да, он там Давай уже его насыпем. А, Он прямо не салат. желтый, он салатовый какой-то. Да, салат. Так, насыпаем порошок. О. Наливаем воду до линии. Вот. О, а давай добавим вот эти вот. Да. Засыпай их. Ну, сыпь, не бойся. О. Так, и теперь давай перемешаем. Теперь надо мешать 2 минуты. Сейчас мы засекем время. Давай, начинай мешать. Ну вот, 2 минуты прошло. Мы помешали. И теперь нужно ему дать постоять 5 минут. А мы сделаем пока другой.
лизун. Розовый. Во, в зеленом стаканчике сделаем розовый лизун. Насыпай в стаканчик. Весь порошочек. Весь такой. Да. О, На стрелке. до стрелки. Теперь закрываем и мешаем его. Ну вот, и этот мы поставим лизун отдыхать. И давай еще один сделаем. Ну вот, прошло 5 минут. Давай посмотрим, что у нас там получилось. Ну, какой он тягучий. Давай его высыпем. О, что это? Ой, он нормально не размешался. Какой-то у нас не получился лизун. Давай сделаем другой. Ну, давайте тогда сделаем еще один лизун, раз у нас не получилось. Да, давай сделаем теперь розовый. Я наливаю воды по линию. Вот так. Давай теперь добавим каких-нибудь конфетти туда. Вот этих. Какие красивые. Давай добавим красивые. Какие? Вот эти. Вот эти красивые. Давай добавим конфетти туда. Побольше, да? Будет красиво. Можно было бы еще звезд. А давай чуть-чуть еще звездочки добавим. О, О, высыпается. о, как будет классно. Вот, закрыли и теперь мешаем 2 минуты. О, как красиво. Да, красивый такой, фиолетовый, да? Первый лизун у нас не получился. Но значит получится остальные. У нас еще очень много порошков. Да. Чтобы сделать еще много лизунов. Да. О, открылось. Чего открылось? Это, наверное, лизун вылезает наружу. Ну, давай проверим наш этот лизун. Сейчас. О, какой он надулся. Вон какой он классный получился. Розовый лизунчик. О, какой он хороший. О, белки должна. Давай на него насыпем конфетти. Сердечко. Давай насыпем сердечки. Все. А звездочка может быть? И давай еще чуть-чуть звездочек. И еще давай эти. И еще давай вот эти. И давай теперь его положим в стаканчик и Я не закинем могу. звездочку А то- туда. Вот. О, он пукает. Он Какой еще и пукает. классный. Ну давай тогда еще какой-нибудь сделаем лизун. Этот розовый будет для фиолетового. А фиолетовым мы сделаем, интересно, розовым. О, да, это Насыпай его. бежевый или горизонт. Ну, горизонт это другой. Давай. Наливаем водички И другой. по линии. На самой линии наливаем водички. Сейчас мы его размешаем. Ну, надеюсь, это получится. Если будет, так Сейчас мы его размешаем и добавим каких-нибудь блесток. Нет, давай вот такие. Давай блесток добавим. Ну, еще. Давай быстренько добавим блесток. Насыпай блестки. Ой. Опа, насыпай. Еще насыпай. Вот, супер. И теперь давай еще мешать. Ну вот, наверное, этот лизун готов. Давай откроем. О, смотри, как он тянется. Звездочками. О, смотри, какой он. Ну-ка, давай его отлепим. Ой, Вот этот классный. Этот получился у нас лизун. да. Ну, как он классный. Дай мне. Бери. Вот тут еще у меня осталось. Какой классный. Вот он такой. Все классные лесные. Да, классный лизун. О, смотри. Ну, а какой он красивый. Фиолетовый, со Мой звездочками, любимый цвет. сердечками. Давай его положим в розовый стаканчик. Давай. О, пукай, давай туда положим Морского. морского коника. Закроем. И давай подпишем теперь. Это будет Николь Скай. Никольская. Николь О, смотри, как там светит. Скай. Смотри, как светит там лампа. А это напишем, это делал папа, да? Этот подпишем папа. Папа. Вот этот самый классный. Да. А мне нравится вот этот вот розовый. Классный. И фиолетовый прикольный. Да. Ребята, вам какой нравится больше цвет? Я думаю, Этот фиолетовый со звездочками. этот Этот розовый с сердечками. или этот какой-то бежевый. Какие они классные. А этот, я думаю, какой-то Лизуны. бежевый. Они тянутся? Ну, как они тянутся, смотри. Ух, как тянутся. И Такие фиолетовый классные. тянется тоже.
Какие они классные Это лизуны. просто лайк лизун. Смотри. Смотри, вылезает лизун из кулака. О, Вот такие ребята получились у нас лизуны. Ребят, если вам понравилось наше видео, подписывайтесь на наш канал. и ставьте лайки. Всем пока! Пока-пока.